приветствуем. Очередную машинку мы берем. Уже брали, вот видите, сумбольчик такой, ОО. Номера-то какие. В общем-то, сейчас справа сделаем небольшой обгон. Вот эту машинку мы брали за 98, продавался как бы за 115, вот 17 тысяч мы скинули. Вообще так свежо, бодро, просто есть небольшие там помарки, потом я покажу. А так вроде ничего. Вот он, красавчик такой. У нас уже почти все недорогой сегмент, все машины почти уже были. Приобрел очередную машинку, сейчас покажу этого француза. Как бы новинку, то есть такого француза у меня не было еще. Ну, вот авто 1.4 движок, вот там даже. Состояние нормальное, есть помарки такие, царапины и все такое. Есть вот такие сколы. Так, выравниваю дверь, уже почти выровнял. Большую мяту уже вытащил. Остается вот здесь небольшие мят. Вытащим, а потом будем уже снять краску, то есть шкурить как бы. Лак убрать там все и потом шпатлевать. Протрем сначала. Красить будем половину, вот так, ниже молдинга, здесь не буду трогать. И вот на моем канале есть такие видео. Постучим еще немножко и выровняем. Перестараться тоже не нужно. Но низ уже почти ровный, почти, я не говорю, там шпатлевка еще выровнять. Вот вверх, видите, какие волны есть. Сейчас эти волны тоже уберем. Так, тут нужен еще инструмент. Вот такой родной инструмент. Сейчас все выровняет. Выровнял, видите, там небольшие мятины остались. В очень неудобном месте, туда не попасть никак, чтобы постучать. Тут нужна такая сварочно-вытягивающий инструмент, который вот снаружи вытягивает. Но у меня ее нету. Но небольшой, как бы это шпатлевкой закроем все это. И все.
такой уже 400 закончил с грунтовкой. Сейчас уже все. Потом обезжирится и красится будем. Немаловажно вот и под капотом, чтобы все сверкало. Люди машину покупают глазами в первую очередь. И вот я как бы обязательно эту процедуру делаю. Чашки обязательно, если хорошие, лучше показать. Капоты. Вот итоги авто. Правда, пару дней ездили. Оно немного грязное. Вот в итоге, смотрите, окрашенная дверь чуть-чуть отличается по цвету. В общем, получилось все окей. Вот как бы цена. Естественно, мы скидывали, цену скинули, да. Плюс еще с земли колеса дали. Вот фотки, которые я вкладывал в Авито.
Смотрите, после ремонта, после обновления, после химчистки, все как смотрится из заднего вида, камера. В общем, очередной машинкой расстанемся. Двигаемся вперед. Следующая машина Авео. Думаю, после этого видео увидите другого автомобиля. Оцените. Вот и все. Следите за каналом, на колокольчик нажмите, чтобы следующее видео не пропустить. Спасибо.